Мама, я встретил девочку. Она смешная и смелая. Носит рубашки в клеточку, целуется, как умелая. Я ей про фильмы Блока, я ей букеты ромашек. А мама ее... Ему сколько? Молод, беден, не наша. Мама, я встретил девушку. Она равнодушна к поэтам. Снимаем 2 месяца двушку, планируем свадьбу летом. В гости приходят родители, смотрят, как быт налажен. А мама ее шепчет мнительно. Умы. Совсем не наши. Мама, я встретил женщину. Я раньше таких не встречал. В ней горечь и мед перемешанный, она мой душевный причал. Она и смешная, и грешная, любит стихи и ромашки. А утром спит безмятежно в моей клетчатой рубашке. Мама мне поздно кается, она мой выдох и вдох. И если она улыбается...